Так, сегодня будем делать турник. Рядом с большим поставим маленький турник. А, да? Да, вот ребята будут сейчас ставить. Помогать. Почистили место. Сейчас будем копать. Да. Лягушка, путешественница. Я уже сниму чечи. Вот появился лето. А я думала сама. Сколько времени? Он мягче у нас. А как домашний цвет мягче? Искать принца. Саша. Ребята, вот там цемент есть. Да, я видел. Ведро положите. О, сколько гравия. С речки, что ли? Нет, это у нас... Вау, дымок. А что, интересно кашу-то неси? Все, хорошая смесь получилась. Все, засыпайте. По чуть-чуть, давайте, помаленечку, раз. Нормально получается? Там уже заканчивается. Ребрышком вот так раз. И вот смотри, чтобы вот этот пузыречек был посередине. Ага. Я буду посередине. Вот этот пузыречек. Вот так. И еще. И еще. Вот так вот. Хорошо? Посерединке. А зачем? Это по уровню он стоит.
что такое? Видишь, он надувал сюда вот этот. Вот, о, молодец. Вот смотри, вот, ей не видно, пониже опусти. Еще ниже, еще ниже, еще ниже, еще. Вот, а сейчас смотри на пузыречек, видно? Да. Посерединке? Стой, надо. И все. Я и другой заберу. О, господи, что вы делаете? Заветный. Интересно. Мы тут не делаем. А? Да нет. Ага. Да, вот это. Он где-то в новой. Знали, как тебя зовут? А? На футболке там написано, чтобы знали, как тебя зовут. Да, завтра мы уже будем хотя бы. Я могу. Дай пробовать на пробу. Ну что, понравилось? Да. Что понравилось? Бетончик заливаем. Саша, не надо на него пока прыгать. Он пока не застыл, его не надо трогать. Проверьте уровень, правильно? Нет, он стоит. Дурень. Нет. Дай. Дай. Дай мне. Дай. Погуби. Да, ровно стоит. Поверхность. Ровно. А сбоку? А сбоку? С этого? Да. Ровно. Ровно. Все ровно. Ну все, пусть он теперь застывает. А завтра мы сюда уже приварим вот такую же перекладину. И она будет уже под ваш рост. И вы можете уже подтягиваться. Столбы-то будем потом красить? В какой цвет? Цвет бебревый. Бебревый цвет? Да. Ладно, завтра схожу в магазин, узнаю, есть, нет у них бебревый цвет. Бебревый. Может, кто-то из подписчиков знает, где продается бебревый цвет. Из подписчиков? Если вы знаете, где продается бебревый цвет, краска бебревого цвета, да? Бебря. Пишите в комментариях, ставьте лайки, подписывайтесь. Завтра будем делать дальше турник.